Итак, говорящая сигнализация. Открываем автомобиль. Оптимизация боевых функций. Закрываем. Маскировка отключена. Первый датчик удара. Товарищ! Что вам здесь надо? Что вам здесь надо? Режим паника. А ну канай туда! Точно, канай. И пусть канает отсюда, а то ему рога подшибаю, пасть моргал и выгорел. Всю жизнь! Работать на лекарство будешь. Сарделька, сосиска, редиска, новохудолоза. Петух капустой. Звуки можно записывать всякие. А ну канай туда! Точно, канай. Просто записывайте на флешку. Оптимизация